Итак, доклад, который сегодня я хочу вам показать, называется сохранение и обработки больших объемов цифровых электрокардиограмм в условиях бумажного документа оборота. Как видно из моей организации, я специалист в области эти технологии и сегодня я вам буду рассказывать о достаточно сложных информационных структурах, которые позволяют обрабатывать большие объемы информации, в том числе медицинской. Вот. Ну вот, давайте посмотрим на содержание. Сегодня я вам покажу постановку проблемы, связанную с хранением цифровых данных. Расскажу о такой технологии, которая называется Грит. И более конкретные вопросы, связанные с веб-сервисами этой технологии, я вам сегодня также расскажу. Вот давайте посмотрим на вот эту картинку. Я когда-то увидел эту картинку в презентации кафедры медицинской информатики НМАПА. Она, в общем-то, демонстрирует тенденцию к увеличению цифровой информации в обороте медицинском. И, как вы видите, здесь очень интересный вывод сделан о том, что количество информации за последние десятилетия превысило все, что было накоплено за последние 40 тысяч лет. Это, конечно, очень серьезный вызов человечеству, однако влияет ли этот вызов на наши реалии в организации практического здравоохранения? Я думаю, что все понимают, что этот информационный вызов для наших реалий в практическом здравоохранении очень частично на нас распространяется по той простой причине, что у нас до сих пор распространен бумажный электронный... Не электронные, а бумажные документы а оборот. И практически всю цифровую информацию, которую у нас ожидается как диагностическая, в момент документировать. Ну, наверное, ни для кого не секрет, что в наших историях болезни электрокардиограммы документируются в виде распечаток самих электрокардиограмм, атомограммы у нас документируются на рентгеновской пленке и даже лабораторные анализы, которые должны были бы вводиться в электронные истории болезни, у нас переписываются с компьютерных в лабораторных диагностических устройств в, на, на бумажные носители. Ну хорошо это или плохо это, наверное, вопрос дискуссионный и вот я бы сформулировал сейчас таких два вопроса. Нужно ли вообще хранить диагностическую информацию в цифровом виде, в том числе и цифровую, РКГ, о которой я буду дальше вам рассказывать? И э, если нужно, то где эту информацию можно хранить, как долго можно хранить? И э, тогда справедливый будет и второй вопрос, поскольку у нас все-таки еще довольно долго будет распространен в нормативном поле документы оборот бумажный, то как сделать стык между электронным хранением диагностической информации, если мы ее будем там хранить, с текущим документом Как это можно сделать? И отвечают ли современные информационные технологии на этот вопрос? Сейчас, одну секундочку. Так вот, отвечать на первый вопрос, для меня это вообще-то вопрос риторический, потому что во всех странах где диагностические данные начали накапливаться в большинстве из них уже действует страховая медицина и там задать вопрос зачем нам эту хранить информацию давайте ее удалим это будет нонсенсом потому что любая информация на основании которой поставлен диагноз должна храниться и должна храниться хотя бы для того чтобы можно было отстаивать свои интересы в суде поэтому для меня первый вопрос не является дискуссионным, однозначно информацию нужно хранить. Если же кто-то сомневается в этом, то, в общем-то, дальнейшую мою лекцию можно не слушать. Если интересно почитать, где обосновывается необходимость хранения хотя бы вот электрокардиографической информации, на следующем слайде будут ссылки статей, где это достаточно подробно сделано. Вот в остальной, в остальной части моего доклада будет даваться ответ, как же эту информацию хранить в большом объеме и как сделать стык между текущим бумажным документооборотом и хранилищами, где будет диагностическая информация в цифровом виде. Здесь есть ссылки на статьи, где очень подробно описано, зачем хранить диагностическую информацию в цифровом виде, как минимум для ЭКГ. Есть, даже если мы начнем только с такого, такого рутинного теста, как электрокардиограмма, мы уже многие задачи в практическом здравоохранении сможем решать. Но вот эта статья имеет даже ссылку в интернете, можете ее переписать, и потом посмотреть. Итак, где хранить? Конечно же, диагностическая информация порождает те самые большие объемы в петабайтах, которые были показаны на первом слайде, и такие объемы сохранять в централизованных архитектурах, в каких-то там хранилищах или базах данных, которые могли бы быть развернуты в медицинских организациях, очень сложно. И человечество на самом деле столкнулось достаточно давно с этой проблемой и уже найден выход, выход из этой ситуации, и не надо его выдумывать и запретать ведь велосипед. В другой предметной области, которая связана с э, э, экспериментами в области теоретической физики на Большом Адронном коллайдере в Церне, понадобились системы, которые обладают возможностями для хранения больших объемов данных и их обработки. И для этой, для этой цели была разработана грид архитектура под глидом понимается объединение высокопроизводительными сетями средней мощности кластерных решений. То есть это серверные комплексы, которые находятся в специализированных организациях, и они между собой объединены современными высокопроизводительными сетевыми решениями. Так вот, в Украине уже последних 8 лет такая система развивается. И вот на этой картинке, которая сейчас показана в презентации, нижним бунктиром, вот здесь сейчас я включу лазерную каску и вам покажу, вот здесь, вот этим бунктиром обвожу инфраструктуру компьютерную, которую не надо создавать, она уже существует в рамках украинского национального... Грид-центра, не центра, даже Грид-инфраструктуры. Если вы внимательно посмотрите, то сюда объединены высокопроизводительные кластеры и хранилища к ним очень разных организаций. Это, это и академические организации, и учебные организации. И вот все эти организации делегировали свои ресурсы. Эти ресурсы объединены в специальную виртуальную организацию, которая называется Google то есть Владельцы этих ресурсов разрешили специалистам, которые занимаются обработкой, обработкой накоплений медицинской информации, их хранить и обрабатывать на вот этих своих ресурсах. И с точки зрения пользователя врача, в данном случае кардиолога, который работает с электрокардиологом, вот они здесь у нас находятся, эта инфраструктура нечто сложное, неизвестно где находящаяся, и он не должен задумываться вообще, как это все работает. Это э, сложности для специалистов в области информационных технологий. Эта картинка нарисована универсально для всех случаев жизни, но надо понимать, что если вы работаете с Медгридом, для вас разработаны некоторые сервисы, достаточно понятные, простые, для того, чтобы вы могли ими, ими воспользоваться. Как сейчас здесь это все устроено? Естественно, наш проект вот с одноименным названием Медгрид, он... Сейчас специализирован по только для одного рутинного теста, в данном случае для электрокардиограммы. И мы построили целый ряд сервисов, которые позволяют специалисту, который работает с цифровым кардиографом, сейчас мы поддерживаем либо импортные кардиографы, либо три укрытки кардиографа от компании UTAS, от компании TREDEX и от компании MITICO. Они покрывают, наверное, процентов 70 рынка нашего. Вот они в согласованном формате могут передать файлы электрокардиограмм на наше веб-хранилище, веб-шлюз. Обычный веб-шлюз, такой, как вот вы в интернете видите любые порталы, в том числе и портал данной конференции. И после того, как эти данные сюда попали и проверены на предмет наличия в них персональных данных. Данные персональные обязательно будут удаляться. И после этого эти данные, разработанными автоматическими процедурами, и надо задумываться, как они работают, попадают вот в эти, хранилищ. эти хранилища. Объем этих хранилищ уже сегодня такой большой, что мы здесь могли бы сохранять не только электрокардиограмму, мы здесь могли бы сохранять и визуальную информацию. Для 40% населения страны мы могли бы накапливать эту информацию лет 5 минимум. Достаточно большие объемы сейчас здесь в этих рынках есть. И они уже готовы, они рассредоточены рас, рас, по всей стране и а, связаны вот этой высокопроизводительной сетью передачи данных. То есть на самом деле для пользователей конечных, с которыми мы уже работаем с некоторыми, а, процедуры а, отработаны а, для того, чтобы данные сюда попадали. И более того, они совершенствуются постоянно. Ну вот сегодня я хочу сосредоточиться только на одном этапе, но в принципе работа с инфраструктурой, о которой я вам говорю, гридовская, а сейчас она состоит из этих пяти этапов. И сначала мы транспортируем электрокардиограммы в формате CP и это европейский стандарт для кардиограмм. Затем мы эти кардиограммы привязываем к некоторым пациентам в метабазе. А затем мы можем организовать, когда эти данные уже находятся в гриф инфраструктуре, мы можем организовать к ним авторизованный и анонимный доступ. Вот это я вам отдельно сегодня покажу, ради этого этот доклад и сделаю. А после этого мы можем, естественно, использовать их и для отложенных консультаций и в форуме этого портала, и в форуме телемедицинских всевозможных систем, которые поддерживают такие ресурсы. Ну и, естественно, мы можем возвращать эти кардиосигналы, визуализировать их на всевозможных стационарных и мобильных платформах. И вот сегодня я хочу поговорить и сконцентрироваться в русле заявленной презентации о необходимости хранения и организации доступа. Вот об этом этапе, сейчас я вам еще раз его покажу, от организации авторизованного и анонимного доступа. Ну, все, кто работал с каким-либо интернет-порталом, где организован доступ к каким-то данным, где есть формы упорядоченные, понимают, что если я авторизован на портале, я ввел логин и пароль, то к тем данным, которые я передавал на этот портал, я, естественно, могу организовать доступ. Вот на нашем портале MedRev есть формы для авторизованного доступа, это, в общем-то, понятно. То есть, вот, вот здесь мои пациенты, которые у меня не персонализированы, и они все у меня являются э, линками, я могу на них кликнуть и получить доступ к данным, которые для них я закачивал. Вот тут вот уже начинаются интересные вещи. Значит, вот видно, что для данного пациента э, было сделано несколько исследований, под колонки Скачать здесь будут исходные кардиограммы, а под колонкой X и здесь будут уже кардиограммы, которые обработаны на этом портале. Здесь будут также некоторые средства, которые можно будет использовать для того, чтобы смотреть, как алгоритмы автоматически отработали данный кардиосигнал в октогональных отведениях. Но сегодня мы обратим внимание на следующую колонку, вот на эту. Именно она сделана для того, чтобы обеспечить затем анонимный доступ к одному единственному исследованию, то есть к одной единственной кардиограмме. Как это сделано? Это сделано на основе стандартных, в общем-то, уже имеющихся технологий. Значит, вот мы можем сформировать такой документ в виде PDF-файла, в котором будет сгенерирован уникальный линк. Вот он здесь, я вам сейчас покажу на об этом. Здесь вот уникальный линк. И кроме этого уникального линка есть его же закодированный QR-код. Вот этот документик, он, видите, он деперсонализирован, но если его распечатал врач, он может сюда записать и фамилию, имя и отчество, может здесь написать и основной синдром, может подпись его поставить. И в принципе этот документ он может распечатав, передать его пациенту. Ну вот, вот так вот он будет выглядеть, вот такой листик. Что мы таким образом можем достичь? На самом деле, теперь, если мы сохранили свои данные в цифровом виде в нашем грид-хранилище, которое имеет такие объемы, такие гарантии хранения данных, что можно их там хранить весь жизненный цикл нашего пациента, то есть, начиная от рождения до смерти то теперь там данные будут храниться всегда в цифровом формате. Это означает, что мы будем бумажные документы оборот вклеивать не саму кардиограмму, мы а будем вклеивать ссылку на нее, вот такую. И эта ссылка на эту электрокардиограмму всегда позволит нам ее вернуть для диагностических действий в исходном цифровом формате. Я уже не говорю о том, что она может быть снабжена алгоритмами и дополнительной обработки, и саркотопиния, и обсуждением. То есть все вопросы, когда у нас исходная информация остается в цифровом виде, естественно, решаются легко и просто. И телемедицинские, и диагностические прямо в медицинском учреждении. А, ну, что можно делать с этой электрокардиограммой, если мы ее положили в это хранилище, и затем пытаемся ее достать? Если мы являемся специалистами в этой области и нам принес пациент вот такую ссылку, то мы по этому QR-коду можем эту кардиограмму вернуть в свое профессиональное рабочее место. В ту программу, которая помогает сейчас кардиологу ставить диагноз. Ну вот здесь у меня на слайде пример такой платформы от фирмы Ютас это программа Кардиофон. здесь показано, что в ней есть не только экспорт, но и импорт. То есть на самом деле оборудование фирмы Ютас позволяет файлы кардиограмм, которые хранятся в таком хранилище, распределенными и деперсонализированными, получив доступ к этому файлу, вернуть его для серьезного анализа. Если же это Непрофессиональный кардиолог, которому не нужны такие функции. Мы можем посмотреть и получить простую бесплатную программу, которая позволит, скажем, для уровня терапевта просто визуально на нее взглянуть. Вот в данном случае это бесплатная программа, которая на нашем сайте выложена, и она работает на любом компьютере под Windows. Более того, сейчас очень у многих уже есть мобильные платформы, и у нас уже разработана программа, которая позволяет вот так вот увидеть этот кардиосигнал на планшете. Поскольку планшет имеет встроенные возможности для сканирования вот таких кодов в виде QR-кода, то такая программа на планшете практически мгновенно получит доступ к этому ресурсу, к этому файлу. И на планшете можно будет эту электрокардиограмму не только увидеть, но можно будет жестами масштабировать, рассматривать. А со временем, видимо, эти программы будут оснащаться дополнительными интеллектуальными возможностями по анализу этих данных. Таким образом, простые, в общем-то, известные уже технологии, простые в пользовании, на самом деле они не очень просто реализовываются, но конечная конечном итоге для пользователя они воспринимаются как достаточно простые, понятные в употреблении технологий. Так вот, реализация такого набора простых технологий, понятных пользователю в комбинации с мощной и имеющейся уже в Украине инфраструктурой, Инфраструктуры в виде вот этого глида позволяют накапливать большие объемы диагностических данных, и при этом еще довольно долго можно объединять цифровой метод хранения информации с бумажным электронным документом, вот таким способом, о котором я вам сегодня рассказал. Ну вот давайте теперь попробуем посмотреть, какие же выводы из такого простого и вроде бы понятного с точки зрения пользователя технологического набора. В РИДе организована уже виртуальная вид организация называется она и это Ресурсы этой грид организации позволяют накапливать большие объемы деперсонализированных электрокардиограмм в формате SCP-CG. Формат SCP-CG это европейский стандарт, расшифровывается как стандарт Communication протокол для ETG. Веб-сервисы проекта Медрид позволяют организовывать авторизованный анонимный доступ к цифровым кардиограммам уже сейчас. Это работающая технология. А вот анонимный доступ к кардиограмме при помощи QR-кода можно использовать для стыка с существующим бумажным документом. Это можно сделать. И э, для вклеивания в истории болезней это можно сделать для будущих пациентов на руки. Этот файлик можно и записывать ему наносите. Любыми способами можно сейчас пытаться соединять цифровое хранение данных с э, тем документооборотом, который принят на сегодняшний день, и довольно долго еще мы не сможем отойти от принятого бумажного документа оборота. Ну и вот на примере нашего проекта продемонстрированы возможности уже существующей национальной хит-инфраструктуры, которая действительно может принимать для хранения и обрабатывать большие объемы диагностической и медицинской информации. И объемы этой хит-инфраструктуры уже таковы, что мы можем накапливать информацию для всей популяции. Накопленная такая информация для всей популяции, она может использоваться для разных целей. Вот здесь я упоминаю в том, что о том, что сейчас в стране начаты работы по созданию Национального реестра пациентов и дискутируется, какие объемы информации надо будет для каждого пациента передавать в центральное хранилище. Так вот, комбинируя информацию о оказанной медицинской услуге с ссылками на диагностическую информацию, можно достаточно подробно описывать и состояние пациента, и почему те или иные диагностические выводы для него были поставлены. Кроме того, такие объемы информации можно накапливать для проведения более серьезных научных исследований. Наш проект, например, сориентирован на обработку информации в целях популяционных исследований. В прошлом году совместно с полтавскими коллегами мы провели первое пилотное такое популяционное исследование на базе посещаемости медицинских учреждений областного центра в Полтаве. И такие полиционные исследования были сделаны с нашими эпидемиологами украинскими. В общем-то, это впервые было сделано в Украине, такое исследование на базе морбидной выборки. А поскольку это было сделано впервые, то, конечно же, стоит поблагодарить за поддержку проекта наших коллег из Полтавского кардиологического центра и станции скорой помощи, которые очень активно с нами сотрудничают. Ну, наверное, на этом можно и остановиться. Хотелось бы оставшееся время нашего сегодняшнего семинара потратить на возможные вопросы.